Какая проблема сейчас в узле? Начала расшастываться и хрустеть. В данном случае нам нужно снять вот трубу с верхней части головы для того, чтобы нанести эпоксидку по металлу, либо сделать карбоном усилить. Ну, причина всего вот этого вот колдовства, что мы делаем, мы хотим снять трубу с верхней части узла. Для этого нам надо разогреть это место. У нас станет мягкая эпоксидка и можно будет легко снять. И этот узел уже был расшатан. И все равно мы его подогрели. То есть возможно вот использовать вот такой вот мануал. Они одинаковые. Это дорого, это дешево, но в данном случае эффект будет одинаков. Если вы все сделаете правильно. То есть любая эпоксидка, которая имеет эпокси металл. Металл только для металла. Любая другая не подойдет. Тест. Возьмем чуть-чуть, смешаем и замеряем время, за которое мы должны вложиться. То есть смысл, вот это мы все зачистим, обезжирим. То же самое сделаем внутри трубы. Так, в данном случае по народному покажу, как просто берем щетку, покупаем и чистим щеточкой. Это все зачищается щеточкой. Мы вообще это пескоструем. Но можно и просто металлической щеткой. Проблема этого самоката была явно в том, что китаец просто тупо пожалел смолы. Тут ее практически нет. Но все равно, даже это нет, надо зачистить. Это мы сейчас обработали обычным наждаком. Вот, можно и наждачком. Сейчас мы приступим к основной операции. Это сюда вот на подготовленную, обезжиренную, зачищенную поверхность, сверкающуюся такую красивую. Мы будем наносить эпоксидку и устанавливать подготовленную, зачищенную, красивую такую обезжиренную трубу. Нам понадобится шестигранник и винтик, который мы будем вкручивать сюда. Да, сток-штифт и молоток, который мы будем забивать сюда, обратно. Нам понадобится также обычный скотч. Дальше покажу почему. Ножик. Любой силикон, киянка, либо молоток. И, собственно, эпоксиметалл такой, либо такой, любой другой, главное, чтобы по металлу. Для начинающих, первый раз делающих, я рекомендую обязательно сделать тест на застывание. Каждая партия разная. Каждый раз у вас может застывать по-разному. В данном случае мы сейчас отрежем и начнем. Вот эти вот мы можем отломать, мы можем их отрезать, как вам будет удобно. Вот этот предохранитель мы должны выломать. Так, одновременно выдавливая. И вот так вот быстренько это все перемешиваем. Как только она у нас стала очень жидкая, вот она сразу раз и как бы поплыла. Это сигнал к тому, что она очень быстро, скоро застынет. Да, вот самое главное мы забыли сделать. Вот эту дырку нужно нам силиконом засрать. Для того, чтобы туда у нас ничего не провалилось, ничего лишнего не склеило. Взяли скотч и ножичком аккуратненько обрезали вот так по периметру. Теперь можно намазать. В качестве шпателя мы используем просто расплющенную вот такую вот крутилку-мутилку. Вот сейчас мы вам показали, что значит мы не успели. То есть эпоксидка уже заполимеризовалась, а мы руль не успели поставить. Вот для вас специально мы сняли тот случай, когда вот это уже никуда не годится. Это все, это жопа. То есть мы зачищаем заново смешиваем, быстро наносим и быстро соединяем. Дубль 2. Сейчас мы будем использовать дешевый Акфикс. Очень дешевый. Самое главное, чтобы было написано Steel. Открыли. Ничего отрезать или там как-то откусывать не надо. Производитель в данном случае мне больше нравится, потому что он хоть чуть-чуть подумал. Это все стыкуем. И закрываем. Все, это может храниться еще долго. Дальше использую стандартную мешалку, либо я возьму что-нибудь подлиннее. Можно, конечно, и этим перемешать. Без разницы.
Вот размешиваем это все. Не, это не для меня. Так, сейчас мы прям сверху, вот так, чтобы удобно нам было, это все нальем. И будем размазывать по сторонам. При этом подготовим трубу. Так, ровным слоем, ровным слоем. Все должно быть сделано очень быстро. Очень равномерно. Все, достаточно здесь. Теперь берем трубу. Промазываем. Не очень удобно на камеру это все делать. Ну, обязательно надо промазать и то, и другое. Если эпоксидка выходит вот здесь вот на торец, ничего страшного. Оно потом легко все снимается. Надеваем. Смотрим, что резьба у нас здесь спереди. Одеваем всю эту конструкцию вот так. Замечательно. Приготовленный винтик мы вкручиваем вот сюда. Дальше у нас идет штифт. Можно убрать лишнее салфетками. Берем салфеточки вот так вот, да, и просто убираем лишнее. И забиваем. Мне немножко неудобно с руки, но я думаю, что я справлюсь. Все. А вот теперь та самая стадия, на которой мы можем убрать вот это все при помощи ножичка или пользуясь растворителем. Ну, скорее всего, мы будем делать и то, и другое комбинированно. То есть я сейчас беру вот эту вот массу, лишнюю убираю. Чуть позже она чуть-чуть пристынет. Наверное, я все-таки не буду дожидаться, пока она тут уйдет. И все, уберу ацетоном. Взяли салфетки, взяли ацетон, потерли, готово. Главное теперь целые сутки, как минимум, не трогать трубу, не шевелить. И оставить ее вот в вертикальном положении. Остатки каких-то там, мало ли, можно убрать, смочив тряпочку в ацетоне или растворителе. Все, мы убираем всю лишнюю грязь. Остается только красота. Все.